Доброе утро всем. К нам приехал наш герой, его зовут Nike, с владельцами, которые там за кадром. Они стесняются, а стеснительных мы не снимаем. При этом Nike уже в состоянии пения песен. Вот так, я бы так сказал. Укольчик укололи и потихонечку расслабляется. И мы перемещаемся в операционную. Наша история продолжается. Nike входит в состояние релакса. Владельцы поехали держать домой кулачки. При этом мы с Nike и вами передвигаемся в операционную. Поэтому держите кулачки. Наша история продолжается. Nike уже на операционном столе, пока в состоянии релакса. Почему пока? Потому что потихонечку, не спеша, входит в состояние наркоза. При этом послушайте, как Майки дышит до операции. Также мы покажем, как он будет дышать после. Для отчетности покажем, что же такое брахиоцефалический синдром и почему Nike так дышит. Смотрите. Вот такое вот провисающее небо, вот такой вот нарост создает осложнение в дыхании нашего героя. Сейчас стоит трубочка, через которую наш герой дышит. Послушайте, легко и комфортно. А шторочку, которая там, нам предстоит удалить. Следующий этап операции — ринопластика. Смотрите, вот ноздря, которая не оперирована. А смотрите, что такое оперированная ноздря. Вот такой вот туннель теперь будет у нашего героя. А смотрите здесь. Все закрыто, дышать практически невозможно. Операция успешно выполнена. Для отчетности покажем тампончик. Видите, там в конце туннеля. Вот когда мы тампончик достанем, ровно такой вот диаметр вдыхаемого отверстия, если можно так сказать, будет у нашего героя. И легко и просто ему будет теперь дышать. Наша операция успешно выполнена. Все прошло хорошо, все прошло отлично. Спасибо. Наша история продолжается. Смотрите. Наш герой проснулся и смотрит вдаль. А вдали пока никого нет. При этом владельцы скоро приедут, и мы это покажем. При этом обратите внимание на ноздри. Большие, красивые, голливудские. Наша история подходит к логическому завершению. Владельцы уже приехали, наш герой уже настроился. И идем навстречу. И вам это покажем. Смотрите, как ни в чем и не бывало. Ноздри большие, дыхание ровное. Идем вперед. Наш герой летит. Смотрите, Nike, побежали. Владельцы ждут. Побежали, Nike. Давай. А кто здесь? Вот он. Наши герои, наши владельцы и наш Nike. Вот такой парень. О, вот так на ручке. И вот на этом наша история заканчивается. Вот такие красавицы. Nike уже у папы на ручьях. Вот наш папа, наш герой и Nike. И автомобильчик, который повезет нашего героя сегодня домой. Вот, даже что-то интересное, что-то увидел. Вот такая вот история.